Привет, друзья! После видео, где я упомянул демпферную смазку, которую промазал ламели дефлектора вентиляции, меня часто начали спрашивать, что это, собственно, за смазка, где я ее взял. И об этом я вам сейчас хочу рассказать. Во-первых, у меня, как и у многих владельцев лансера, была проблема со скрипом, скрежетом пластика. Естественно, пластик от старости, не знаю, начинает сохнуть, может с завода так, и начинает вот так вот поскрипывать при работе с блоком управления климата. И я нашел для себя решение. Я использовал вот эту смазку, силиконовая демпферная фирмы Rexant. Насколько я знаю, есть и другие производители, и в другой таре. Ее я использую для смазки именно прилегающих плоскостей пластика, и она довольно неплохо держится, она не стекает, у нее не происходит отделение жидкой фракции, она отлично держится. Примером обработки служит вот это вот блок управления системой климат-контроля. На излом она практически не издает никаких звуков, все звучит так, как должно звучать. Так что эту смазку я рекомендую. На этом все. Подписывайтесь, ставьте лайк и до встречи в новых видео.